Короче, мы собрались и идем в Сочи парк. В Сочи парк идем. Удачи, билета, хорошего отдыха. Спасибо. Это очень страшно. Поднимаемся на колесе обозрения. Это очень смешно, реально, посмотрите. Барби! Скажем, все слышу, все нюхаю, а смотреть нечего. Может, она так хотя бы не будет из улицы Хорватии вылезать. Скажи, пожалуйста, мне нужно трафик? Я не могу. Паспорт собачий? Нет, паспорт собачий не нужен там. Короче, мы собрались и идем в Сочи парк. В Сочи парк идем. Мы приехали в Сочи парк. Мы только что доехали на такси до Сочи парка за 300 рублей. Где мы садились? На набережной. И нам очень интересно, пропустит нас собака или нет, так что мы сейчас узнаем. Так, я так поняла, кассы там и кассы вот тут. А дельфинарий отдельно? Нет, будет ходить в 6 часов, 300 рублей. Удачи, билета, хорошего отдыха. Спасибо. Ты можешь выйти, потом по этим билетам прогуляться и зайти снова на дельфинарий. Мы купили 2 взрослых билета по 1600, нам обошлось в 3200. Билеты. Сочи парк. А это чек, да? Да, это чек. А, это просто чек. Все, идем в Сочи парк. Ура! Так, а куда предложить? Как пройти? Сегодня были? Нет, сейчас. Билеты будут персональные, к ним привязаны ваши фотографии. Проходите. Можно выходить, заходить повторно в течение дня. Ну вот мы вошли на территорию парка. Там вот есть камеры хранения. Вещи можно оставить. Мы очень рады, нас пустили в Сочи парк с собакой. Будешь садиться? Королевство леденцов. А, здесь леденцы лепят. Помнишь, мы смотрели видео? Будешь садиться? Да, конечно. Вот как готовить. Прикольно. Спасибо.
это очень страшно. Очень. Аттракцион Змей Горыныч. Честно скажу, я на него кататься не пойду, мне хватило аттракциона Жар птицы. Это что-то просто нереальное было. Фото-видеосъемка в зале проходит с ваших посадочных мест при наличии специальных разметок. Но похлопайте как следует. Свечи на первом ряду. На кого будет попадать вода? Загадывайте ваши желания. Это примета такая. Для начала ловите привет от мамы Сони. Добро пожаловать. Серьезное испытание для дельфинов, надводные преграды. Вот здесь нужна ваша поддержка. Надись. Совершенные формы дельфинов, ничего лишнего. Рыбная диета, жизнь в воде. Кстати, конструкторы подводных лодок за основу брали именно безупречные обтекаемые пропорции дельфинов. Смотрите, что умеют. На счастье вам. Все только начинается. Шоу должно продолжаться. Благодарят вас брызгами радости, счастья и удачи. Здесь находится лабиринт Алисы в стране чудес.
Первый аттракцион Сочи парка — квантовый скачок. Саженьки поставь. А выходят где оттуда? Вот там, наверное. А? Вот там же. Нет. Вот здесь наверх, вот здесь наверх, нет? Где-то с той стороны, наверное, выходит. Нет, я бы сюда ни за что не пошла. Я вот не присела. Отель «Богатырь» находится на территории Сочи парка. Мы идем кататься на колесо обозрения. Смотрите, вон оно. Не такое уж и высокое. Ну, посмотрим, какой вид сверху. По-моему, там закрыты все окна. Держи. Взрослое колесо. 450 рублей стоит один билет. Вот и давай 900 рублей. Ура! Мы сели в колесо обозрения. Покачай. Поднимаемся на колесе обозрения. Правда, как-то медленно поднимаемся. Это колесо обозрения, не канатная дорога. А, это чтобы успеть обозреть все. Да. Так, отель «Богатырь». С той стороны сейчас будет море. Вон Фишт. Вон Фишт. Да. Закат какой. Вот мы с тобой успели на закат, смотри. Так, это как раз над морем, да, закат был? Да. Успели на закат. Не, ну здорово тогда. Тут обычно как раз катаются, стараются закат схватить. Один круг, да, у нас? Конечно. Все очень быстро. Ну вот обхватишь
сейчас будет вид на город. Вон самолет на посадку идет. Олимпийский парк сверху весь видно. Вон море. Фишт, Да, Фишт. факел, Сзади тебя тоже вон море. богатырь. Такое ощущение, что мы висим на одном месте. Мне тоже так кажется. Нет, на самом деле крутимся всего. Да. Он медленно просто. Очень медленно. Смотри, как парк хорошо видно. Сними парк через этот Сочи парк сверху. А, отель Богатырь, да. Вон Жар-Птица, где я каталась, вон. А смотри, как море видно вот туда далеко. Вот правда. Это интересно. А в тех краях как раз Абхазия, да, вот видно? Да. Горы вон те уже. Интересно. Закат. Не, ну интересно. Закат конечно. опять в тучи, кстати, сегодня гроза была сильная. Завтра опять, наверное, шторм будет. Очень сильный был шторм сегодня. Похоже на норд. С гор идет опять. Да, похоже очень. Ну, мы еще... А вот сейчас мы будем с тобой наверху почти. в самом. Как вам это жарко, может быть? У нас работает кондиционер. Да, кстати, во всех кабинках есть кондиционеры. Можно включить и выключить. Очень хорошо. Еще окошко вот тут есть. мы его закрыли. Если лучше не смотреть, голова кружится. Видишь, нельзя курить, вставать ногами на сиденье, не раскачивать Высокий кабинку, взгляд, да. Не И не раскачивайся. мусорить. Вот туда стремись, как интересно закат. Закат красивый. Закат. А вон на взлет пошел самолет. Сейчас он над небом из тучи как раз и выйдет, красиво будет. Высокий. Кажется, не очень. Кажется, хотя низко, фонтан, да, на самом деле фонтан, высоко. Фонтан там работает. Смотри, весь Сочи парк видно, весь. На жар птицы ты каталась. Вот сейчас мы будем на самой высокой точке. Да, на самом высоком мы поднялись уже. Круто. Мне нравится. Да, озера видно смотреть. А на детской сейчас планета Земля. Смотри, там Марс. Как будто солнышко. Так красиво, приятно посмотреть очень. Валь куда море идет? Вон туда. Вот, сворачивает.